Итак, всем добрый день. Хочу в этом видео показать решение проблемы с дребезгом непонятным сзади. Сейчас вы видите между пыльником амортизатора я подложил кусочки сплэна. К сожалению, до этого не снял, но как это все было. Но дребезг был. После того, как подложил их, дребезг исчез. Также у меня стоят подкрылки задние. И поэтому вот еще дополнительно подложил кусочек, чтобы не стучало. А так на гравийке, на неровностях, на дорожных это все стучало. Сейчас этого стука нет. Также и с другой стороны. Так что видео поможет тем, у кого есть аналогичная проблема, а есть она у всех. Всем спасибо за внимание.